Всем привет! Решил я тут протестить Авату вторую, как она себя ведет при сильном ветре. Полетаем в такой вот живописной локации в солнечный день и при сильном ветре. Что хочу сказать, проблемы возникли уже при взлете. То есть, так как я взлетел на небольшую высоту, было сложно переключиться в мануальный режим, так как коптер болтало очень сильно на ветру, и он то и дело хотел врезаться там в траву, в землю и так далее. То есть, поэтому учитывайте этот фактор, поднимайте коптер выше над землей при переключении в мануальный режим. Так как сразу, к сожалению, этого сделать нельзя, считаю это минусом Аваты, потому что, как в классических FPV-дронах, вы можете сразу же включить мануальный режим и взлететь, то в Авате второй такого нет, только при взлете вы можете активировать этот режим. И сразу хочу сказать, если вы хотите на Авате полетать в сильный ветер, вы видите, что ожидается какие-то порывы и вообще сильный ветер, это там на море и так далее, то без мануального режима я бы не стал летать в таких условиях, так как обычный режим вам не даст сделать вот такие вот экстремальные наклоны, сопротивляться ветру вы не сможете. То есть и большая вероятность, что вас куда-нибудь унесет ветром. Особенно если это вот горы, либо море, то там все очень может быть серьезно. Также учитывайте разную скорость ветра на разных высотах. И когда, допустим, вот как здесь горы какие-то есть, вы летаете внизу, у вас нету ветра, как бы горы загораживают это все дело. Как только взлетаете повыше над горами, сразу начинает вас дико куда-то сносить. Надо тот фактор это учитывать. Что еще могу сказать при полете в сильный ветер? В общем, если вы планируете какой-то дальний полет, то обязательно смотрите, куда дует ветер. Очень часто бывает, что человек летит на дальнюю дистанцию, у него кончается батарейка, он решает возвращаться назад домой, и тут обнаруживает, что скорость возврата очень маленькая, либо вообще там практически на месте коптер стоит, из-за того, что вы летели по ветру, а возвращаться вам нужно против ветра. То есть батарейка уже практически села. Соответственно, вернуться вы не сможете. Вот такая вот может вас ждать ловушка при дальних полетах. Поэтому рекомендуют лететь вдаль по возможности против ветра, а возвращаться по ветру, чтобы уже назад вам ветер помогал. Вот, зацените, какой наклон. Это вот такой силы ветер, приходится сопротивляться. В целом Авата хорошо себя показала при сильном ветре, но, естественно, в режиме мануал, полностью ручной режим. Думал, что будет тяжелее на ней летать, было довольно-таки страшновато в некоторых местах, но потом я понял, что хватает скорости сопротивляться ветру, порывам. Поэтому летать на Авате можно в сильный ветер. Главное не паниковать. Ну вот, в принципе, все. Завершаю свой полет. Буду садиться. Всем спасибо за внимание.